Очень хорошо клуб постарался, чтобы была новогодняя атмосфера постоянно. На той же разминке постоянно. Сопровождение музыкальное, все было абсолютно новогоднее. Наш СММщик ходила в костюме Снегурочки. Все пытались создать новогоднюю атмосферу, у них это получилось. Так же, как и наши болельщики. На радио «Зенит», и три игрока из нашей команды сказали, что ты больше всех похож на Деда Мороза. Есть предположение, почему? Сам веселый. Я думала, потому что подарки собрался дарить команде. Нет, сам веселый. Как дела, как настроение? Нормально. Новый год чувствуется? Нет, пока нет. Не до Нового года. Но мы пришли сюда разгонять эту атмосферу. Сейчас я не Дед Мороз пока. А после игры? Посмотрим. У нас сегодня выпуск в преддверии Нового года. Надо что-то пожелать нашим болельщикам, всем любителям волейбола, ну и, соответственно, команде. В камеру смотреть или на тебя? А тебе больше нравится. Ну что, пожелать хочется, самое главное, здоровья, прогресса, успехов вообще во всем. Чтобы все получалось, чтобы Новый год не омрачал вас никакими, не знаю, плохими новостями. И просто, чтобы все сбывалось и все было хорошо. Саня, твой выход. Я хочу пожелать им хорошего настроения, чтобы оно всегда оставалось, вне зависимости от того, как у нас сложно, не сложно в команде. Вот. Здоровья, присоединюсь к Сергею. Вот. И позитивчик. Мне нравится, как наш медштаб, тренерский штаб желает здоровья. Да. Это обязательно, да, первым пунктом. Андрей, он работает? Работает. Сейчас на весь зал? Конечно. Ты меня хотел подставить? Получается. Как дела? Как настроение? Настроение хотелось бы, чтобы было новогоднее. Но? Я просто так, что ли, оделась? Не могу понять. Предновогоднее. Ну, получается поднимать настроение? Да, получается. Не благодарите. Так, Илья, да. Есть предположение, что сегодняшнее настроение и атмосфера новогодняя держится на мне и тебе. Ты готов? Да, я подобрал костюм в твой цвет, чтобы подходить тебе по стилистике. И команда. Но да, они сегодня... Цвет. Как раз. А где твои очки? Ой. О! Вот и они. Теперь мы максимально создаем Всё. Новогоднее настроение. Деда Мороза только не хватает. Ой, это да. Ну, может быть, он появится еще. Ну, Енисей сегодня в красном. Думаю, может, кого-нибудь из них присмотреть. И по росту подходят. Замечательно. И наверняка у них есть подарки с собой. Например, победа нашей команде. Это было бы просто превосходно. Да, я думаю, все его знают. Но если я скажу, оно же не сбудется. Да, да, но все его знают. Все. Симсалабим. Все. Прикинь, сработает. Да.
Мучились, а тут просто надо было загадать желание. Друзья, нужно верить в чудеса, верить в волшебство, и тогда все будет хорошо. Егор, пару слов нашим болельщикам в преддверии Нового года. Не грустить, верить в лучшее, наслаждаться каждым днем. Все будет хорошо. Друзья, любите волейбол и болейте за «Зенит». Как вам сегодняшний матч? Шикарный. Прекрасно. Кто любимый игрок? Тимоша. Что, да, Тимоша — это просто наша любовь. Вы можете пожелать Тимофею, чтобы они выиграли все матчи. Чтобы было много успехов в дальнейшем. Да, чтобы в жизни было тоже много успехов, с семьей все было хорошо. Скажите, а с какой прической Тимофей вам нравится больше? И так красивый. Да, и везде идет. Он просто немножко в сомнениях находится, отращивать ему кудряшки или оставить. Ему и так хорошо. И в кудряшках, и так. Думаю, да. Кокошник бесподобный. Спасибо. Давай пожелаем что-нибудь нашим ребятам. Я нашим ребятам хочу пожелать верить в себя в новом 2024 году. И быть командой, дружной обязательно. А теперь пожелаем что-то любителям волейбола. А любителям волейбола только питерским болельщикам я хочу пожелать. А ты не хочешь всем, да, желать? Только питерским. Хорошо, я хочу пожелать верить в «Зенит» и поддерживать до конца. I want to wish you all a happy Christmas. Merry Christmas. Let the carols begin. So we stuntin' all the way. Look up at the stars, there goes Santa Claus. I took us some jewels and I hope you drop them all. Jingle bells, all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Wanna stay with 24 inch tires. On the way, how we navigate to the top pole, cause the ice just a little bit wider. All the gifts just a little bit liver. Saint Nick got kicks that fire. Bird don't got a reindeer driver. Who off the red nose might surprise. Just like it's for the I call it my dollar. Reach inside, don't hesitate. You might find money with Santa's face. I'm ballin' with all the L. My chimney gets all the mail. Stay stuck into my presence bell. Flow ride in the jingle bells. Для нашей команды не удовлетворительно, потому что мы проиграли. Мы все же рассчитывали, что мы сможем добыть победу тут, хоть и в Питере. Но мы опять же не показали той игры, которую можем. Это уже наши внутренние разборки, будем разбираться. Но я считаю, мы сыграли не так, как должны. Девчат, предлагаю в преддверии Нового года пожелать что-то нашим болельщикам и команде. От каждой из вас по одному слову. Любви. Море улыбок. Побед. Меньше травм и больше эйсов. Пусть мечты сбываются. Друзья, поздравляем с наступающим Новым годом и желаем всего самого наилучшего.